У нас на старавто поменялся учредитель, с которым мы работали. У него есть предприятие «Стойковор», в 2013 году мы стояли там на стоянке у него, когда еще Анисимов правил городом. Вот. И с водителей собирались определенные деньги. На сегодняшний день, уже год после Майдана, нас никто не трогал. Как бы мы стояли в других местах, на, в автопарках сертифицированных. И на днях, вот, 1 мая, грубо говоря, появился новый учредитель Василий Полюсов, который сказал, что ЭТР все уволено, а водители опять должны заехать на ту стоянку, где совершались поборы. Документы. Документы. Ваши а куда? А куда? А куда? Было сообщено, что будет собрание 8 числа о том, что мы хотели оповестить людей, что согласно договору мы приезжаем на стоянки на Жукова 1, где будет охрана э, транспортных средств, медик, механик будет осматривать водителей транспортные средства, чтобы э, они были в надлежащем состоянии и работать дальше. Но почему водители называют вас рейдером и ваше появление вызвало э, такой гнев? Э, рейдером, как бы, ну, наверное, как бы кому-то это интересно слышать <соценно> или знает. Сейчас, дайте, дайте дайте город. Да. Разрывает, разрывает, разрывает свои отношения. Естественно, это приводит вот к, к, Естественно, это перебои, к тому, приводят перебоям к движению транспорта. Я приглашаю этого нового собственника прямо в первый же день проблемы. И он меня информирует о том, что мы сейчас заменим одни машины на другие. Чем он сегодня и занимается?

Ну все, он не хочет с нами разговаривать, идемте на улицу Все. Не надо Ты сбежал Нечего сказать Силь, не главный трус, выходи, мы тебя не обидим Не бойся, не бойся Не-не-не, я позже Я вышел к вам, потому что я понимаю, туда вверх зашла группа провокаторов, цель которой просто устроить небож. Значит, я хочу сказать сразу свою позицию и попрошу, может быть, она вам не очень понравится, но я хочу попросить. Вас не втягивается в конфликт, который есть между собственниками и руководством компании. Справляется с переводом. Да, за начальника управления транспорта. Все сейчас нелегалы, туда смылись? Вот информация приходит от наших передач, конечно. Сейчас вообще ни одной машины не ездят на правом берегу. Деньги, кто не платил, вызывали в администрацию рынков и прижимали, придавливали под угрозой закрытие торговой точки, прыгнули и заставляли платить людей эти поборы.